Перед вами восточноевропейская овчарка. Рождена в марте по гороскопу рыбы. Знак водный, поэтому пьет из луж, болот и постоянно почему-то мокрая. В еде неразборчиво. Знак, известный сочувствием и состраданием. Сочувствие вызывает хозяин этого исчадия, перманентно страдающего херней. Беспринципная дурандосина, рожденная под знаком рыб, искренне творит неимоверную херню, нахуевертит всякого, а потом искренне заглядывает в глаза, являя собой пример ангелоподобия. И поэтому даже после эпик фейлов неизменно бывает прощена.